харькова в Харькове была неспокойна, утро тоже неспокойно. Мы имели э, несколько обстрелов. Один обстрел был э, индустриального района, э, был полностью заранован один частный будинок э, второй тоже был взрывнованный. К сожалению, на Харьковчанка погибла. Утром тоже были обстрелы Киевского района, центральной части города Харькова. Два жилых дома пострадали, причем очень серьезное разрушение. Вытащили наши героические спасатели трех людей из-под завалов. Они находятся сейчас в шоковом состоянии. С ними работают медики, психотерапевты, которые приводят их в более или менее нормальное состояние. Сейчас работа еще ведется. Заканчивается тушение пожара, который там был. Ну и наши коммунальные службы разбирают завалы, которые образовались сегодня у нас в центральной части города.